Всем привет, ребят, с вами Басрумбулин, и мы сегодня будем играть в игру Охота за нефтью. Конечно, прикольная игра, мне не очень нравится. Я в нее вообще мало играл. Обычно охота за нефтью не скачивайте. Она у вас не зайдет, как у меня. В общем, загрузка идет. Я этот момент пропущу всяко. Ребят, в общем, у нас вот игра зашла. И сейчас мы идем добывать нефть. Я немного в этой игре лох. Сейчас попытаюсь справиться. Ой, теперь буду. О, нефть пошла. Я не помню, как тут ходить. Вся нефть выливается просто. Твою мать. Нет, нефть не пойдет. Как раз одна. Все, продолжим. Все. Я сейчас опять лоханусь. А, нет. Так. Все, он нефть просрал свою. Дебил. Конченый. Так. Быстрей. До монстра полностью нефтью заполнить. Бля, вот это жесть. Вот это вот жесть. Ну и все. Повторить попытку. Давайте еще разок. Смотрю, игру мало играл. Я все забыл. Первое было там. Сразу. Это как? Чё? Как понимать, что вообще? Ладно. Вот сейчас норм. Ой, только нефть я опять все просру. 41%. А у меня не было сразу 41. Твою мать, длинная палка, длинная. Так, установление нефти через... Короче, все понятно. Вот это невозможно играть. Но все равно советую скачать, прикольно. Ее тоже можно скачать в моем маркете. Просто говорите скачать игру Охота за нефтью 2. И если у вас памяти нет, она у вас не скачается. Вам придется что-нибудь удалить. Вот, мне пришлось удалить. Хотя нет, для этой игры мне пришлось удалить. Ничего, да блин. Что за фигня? Это же невозможно. Ребят, это же невозможно. Ладно. Идем. Так, тут мой кошара спит. Котик рядом со мной. Фух, давайте. Нихера не получилось. Чё? Это невозможно. Ребята, это невозможно. Так. Быстрее. 48. Вот 48 у меня не было. А теперь не получится. Вот надо было чуть-чуть поменьше палку сделать. Ладно, пошли ты гулять. За другой уже нефти. Вот тут вообще нереально. Тут только слабенько надо, очень слабенько. Собака сутулая. Все вылилось. Еще раз. Пошли. Если одну лужу, наверное, сейчас напьюсь. Ладно. Это конец, что ли? 2 лужи, а я на одну напился. Так.
быстрее наполняемся полностью. Вот 94. Если промахнусь. Нет. А вот что я не промахнулся? Сейчас будет лучше. Все, пока. Сейчас выкачиваем все в нашу корзину и полетели. Загрузка. Пусть этот уровень прошел. В общем, ребят, это круто. Лягушка. Теперь пингвин. Что пингвин? Да ну нафиг. Ко мне на вечеринку пришла лягуха. А вот это вот уже будет посложнее. Дромбатон. Реально посложнее. Так, сейчас пока у меня получилось. Пока получается потихоньку. Жопа, что так мало? Окей, идем на следующую. Уже офигеть. Нефть. Я до конца прям воткнул. Ничего. Угу. Так, дальше. Так, ты подойди, лошара. Сейчас я лоханусь, ребят. А, нет. Чё это чудество? Вот сейчас лоханусь. Вот, чё? Это как понимать? Окей, повторить попытку. Фу. Это сложно. Чё, как? Ребят, вот это вот нереально. Ну, вы сами вот посудите. Ну ладно, ребят, на этом моя серия заканчивается. С вами был Бастрон Вулин. Всем пока!